посидеть а в ретро-автомобиле, послушать духовой оркестр, посмотреть на рыцарское шоу или порисовать на асфальте. Такую развлекательную программу подготовили для жителей Коммунарского района организаторы первого в Запорожье семейного фестиваля. Его устроили в парке имени Гагарина. Как рассказали инициаторы акции, хотели еще раз напомнить запорожцам о том, как важны крепкие семейные узы. Подробнее в сюжете. Счастье начинается в семье. В этом уверены организаторы фестиваля, который на днях прошел в космическом микрорайоне. Его посвятили Международному дню семьи, который по решению ООН празднуется с 1994 года. Организаторы рассказывают, поставили перед собой еще несколько целей. Мы за то, чтобы семья становилась крепче. А в суете сегодняшних день только выходные дни могут семьи объединять, сплачивать. И как правило, люди проводят это время либо на природе, либо у телевизоров. Поэтому природа, парк, э, все, что людей, дети хотят развлечения, дети хотят быть с родителями. Ради, детям очень не хватает времени там, этого часа двух проведенными с родителем. Поэтому я думаю, сегодня у детей прекрасная возможность осуществить свою заветную мечту. В центре внимания гостей праздника выставка ретро-автомобилей. Необычные авто съехались в парк со всего города. Здесь байкерские мотоциклы, пожарные машины и военная бронетехника. Главное правило фестиваля ⁇ руками экспонаты трогать можно. Рядом играет симфонический оркестр. Заглянули на семейное торжество супруги Анатолий и Наталья. Понравился очень духовой оркестр, хорошо играют ребята. Мы сюда очень часто приходим, каждые выходные здесь танцы, праздник. И вообще мы часто гуляем по этой аллее. Понравилась там выставка машин, байкеры красивые, очень красиво дети рисуют, поделки очень хорошие. Вообще очень хорошо, дружно организовали. Еще один сюрприз организаторы подготовили для молодоженов, которые в день семьи заключили официальный союз. Пара, которая первая оформила свои отношения, в коммунарском ЗАГСе получила подарок и диплом молодоженов фестиваля. Ну а супруги со стажем могли поучаствовать в тематическом конкурсе фотографий. Изобразить свою семью но уже мелом могли и самые юные гости праздника. В конкурсе детских рисунков победил школьник Дима. Аплодисменты! Как тебя зовут? Дмитрий, повернись. Расскажи, что ты рисовал. Я рисовал маму, папу. А, Отдельный пункт программы фестиваля организаторы посвятили украинской армии. На детской площадке волонтеры и гости праздника плетут маскировочную сетку. Кроме того, каждый желающий мог написать послание солдату о том. Организаторы говорят, за весь день писем накопилось немало. За стол садятся даже тем, кто еще не умеет писать. Текст диктуют родителям. Письма мы передаем, ну, я думаю, или в 55 й нашу, 55-ку родную артиллерийскую, или в 23-й батальон. Мы посмотрим, как, куда будет раньше идти. Потому что солдаты очень ждут этим писем, этих писем. Они действительно ими очень дорожат, и они действительно несут очень хорошую энергетику, детские письма. И они спасают жизнь нашим ребятам. Напоследок организаторы фестиваля подготовили праздничный концерт. На сцене с песнями и танцами выступили детские коллективы. На закрытие семейной акции приехал и городской голова Александр Син. Я хотел бы верить в то, что вот такой праздник он должен поднять э, семью каждого запорожца в собственных глазах, чтобы мы понимали, что... В этом мире мы живем э, и поддерживаем друг друга в семье. В семьях рождаются наши дети, в семьях рождается э, наша энергия, хорошее настроение. Организаторы рассчитывают, что в будущем такой фестиваль обязательно станет традицией. Надеются, такие мероприятия действительно помогут сблизить семью.